Водители автобусов видят сотни людей каждую неделю. Некоторые из них счастливы, в то время как другие грустны. Есть те, кто выглядит так, будто они всегда в спешке, в то время как другие выглядят рассеянными и потерянными. Среди всех этих людей у водителей автобусов есть группа, которую они называют своими постоянными клиентами. Это люди, которые каждый день ездят на работу или в школу. Тим Уотсон – один из таких водителей автобусов. Он обращает внимание на людей, которые садятся в его автобус и выходят из него. За эти годы он познакомился со своими постоянными пассажирами. Он знает, где они останавливаются, и привык к их распорядку дня. Некоторые из них даже стали его друзьями. Когда они садятся в автобус и выходят из него, у них обычно завязывается короткий разговор. Тим часто говорит им простые вещи, такие как «берегите себя» или «наслаждайтесь своим днем». В ответ они также желают ему безопасности на дороге. И так каждый день, до самого утра. И вот водитель автобуса вынужден вызвать службу спасения 911 из-за маленького мальчика, который посмотрел себе под ноги. Прежде чем мы начнем, не забудьте нажать кнопку «Мне нравится», подписаться на наш канал и нажать колокольчик для получения уведомлений о новых потрясающих видео. В тот день Тим ехал по своему обычному маршруту. День складывался удачно, и он старался работать как можно слаженнее. Затем на автобусной остановке в его автобус сели мужчина и мальчик. Тим был уверен, что эта пара не была его постоянными посетителями. Мужчине на вид было около 25, и он выглядел рассеянным. Они выбрали место посередине, и он, очевидно, удерживал маленького мальчика, который был явно не в настроении. Когда этот маленький мальчик сел в автобус вместе с молодым человеком, тот начал плакать, и Тим часто это видел. Нередко дети садятся в автобус в разгар вспышки гнева. Однако в тот день водитель автобуса счел, что плач маленького мальчика не был типичным проявлением вспышки гнева. В его глазах был явный страх. Так не выглядит обычный ребенок, садящийся в автобус с кем-то из членов семьи, даже если они находятся в состоянии истерики. Как бы Тим ни старался, он не мог удержаться и время от времени поглядывал на новых пассажиров. Маленький мальчик продолжал плакать, несмотря на приказ мужчины. Казалось, что мужчина уговаривал маленького мальчика поспать или вести себя тихо. Тиму было непривычно смотреть на своих пассажиров в зеркало заднего вида, однако что-то внутри него заставляло его обратить на это внимание. У Тима возникло странное чувство, но он никак не мог понять, что именно. Но когда он посмотрел снова, что-то привлекло его внимание. Посмотрев в зеркало заднего вида, Тим наконец понял, откуда у него такое предчувствие. Он вспомнил новости о пропавших людях, которые читал тем утром. Согласно газете, из библиотеки в Сан-Франциско пропал 3-летний мальчик. Тим попытался вспомнить другие подробности, которые он прочитал. В его голове быстро закипало подозрение. Тим, отец 2 детей, верил, что интуиция ему что-то подсказывает. Маленький мальчик в его автобусе, возможно, и есть тот, кого разыскивает полиция. Однако он понимал, что может и ошибаться, поэтому он попытался вспомнить другую ценную информацию, указанную в заявлении о пропаже человека. К счастью для него, его разум работал. На пропавшем 3-летнем мальчике была синяя рубашка, клетчатые шорты и красные кроксы. В этот момент Тим представил, что чувствовали родители мальчика, не зная, где находится их сын. Он начал думать о своих детях, оставшихся дома, и о том, что бы он почувствовал, если бы кто-то из них пропал. Вспомнив подробности из газеты, Тим подумал о том, как бы ему получше рассмотреть мальчика, чтобы убедиться в этом. Он не мог просто остановить автобус и встретиться с этим человеком лицом к лицу. Ему нужно было подумать и о других пассажирах. Был ли мальчик пропавшим или нет, Тим не хотел предупреждать мужчину о своих подозрениях. Если это действительно было похищение, он не хотел спугнуть мужчину. Он продолжал ехать в обычном темпе и подавил желание посмотреть в зеркало заднего вида.
В этот момент взгляд мужчины стал настороженным, и ему показалось, что ему не терпится выйти из автобуса. В любой момент мужчина мог передумать и выйти из автобуса вместе с мальчиком. Казалось, никто из пассажиров ничего не заметил. Они были заняты своими делами. Тим понимал, что времени у него в обрез. Он смотрел на дорогу и пытался успокоить свои мысли. Затем, словно получив ответ свыше, он понял, что именно ему следует делать. Чтобы все выглядело как можно более обыденно, Тим объявил пассажирам в автобусе, что один из пассажиров, который ехал в автобусе ранее, оставил зеленый рюкзак. Он сказал, что прежде чем они отправятся на следующую остановку, ему нужно сначала проверить автобус. Тим даже притворился, что водитель, оставивший рюкзак, был непреклонен в своем желании узнать, находится ли он все еще в автобусе. Затем, стараясь выглядеть как можно более непринужденно, он встал и начал поиски. Тим вежливо попросил всех пассажиров заглянуть под сиденье. Когда он добрался до того места, где сидели мужчина и маленький мальчик, ему удалось хорошенько разглядеть мальчика. Как и ожидалось, мальчик, который устал плакать, был одет в синюю рубашку, клетчатые шорты и красные кроксы, точно такие же, как на пропавшем мальчике из новостей. В этот момент Тим был уверен, что это тот самый маленький мальчик, о котором он слышал. После обыска Тим небрежно вернулся на свое место и обдумал следующий шаг, который ему следовало предпринять. Он знал, что пытаться справиться с ситуацией в одиночку было бы не очень хорошей идеей, поэтому придумал план получше. Мужчина и мальчик сидели в середине автобуса, и двигатель работал достаточно громко, чтобы не было слышно тихих звуков. Более того, они смотрели в окно, и мальчик, очевидно, устал от своих истерик. Дрожащими руками Тим дотянулся до телефона и набрал номер. Тим сел за руль и одновременно незаметно позвонил в полицию. Он сказал им, что в его автобусе был мальчик, который подходит под описание пропавшего мальчика. Полицейские на другом конце провода четко проинструктировали Тима, что делать. Он внимательно выслушал план. Хотя он сильно нервничал из-за того, что что-то могло пойти не так, решимость спасти мальчика придала ему бесстрашие. Полиция велела Тиму продолжать движение до следующей остановки, как было запланировано. Все было приведено в действие, и они гарантировали, что там его будут ждать полицейские. Тим еще раз проверил, заметил ли предполагаемый похититель, что что-то происходит. Похоже, что нет. По крайней мере, пропавший мальчик был близок к тому, чтобы быть спасенным. Тим добрался до следующей остановки, и двое полицейских немедленно прикрыли заднюю часть автобуса. Несколько полицейских находились в передней части автобуса. По одному они позволили пассажирам выйти из автобуса. Хотя некоторые были немного шокированы тем, что вокруг были полицейские, никто не осмеливался задавать вопросы. Все внимание властей было приковано к автобусу в ожидании мужчины и мальчика. Когда эти двое вышли из автобуса, полицейские вырвали мальчика из рук мужчины и немедленно арестовали его. Предполагаемый похититель пытался сопротивляться, но безуспешно. Власти были полны решимости спасти мальчика. 3-летний ребенок, казалось, понимал, что его спасают. Он схватил полицейского за руку, и на его невинном лице отразилось облегчение. Затем они были доставлены в полицейский участок для дальнейшего расследования. Оказывается, родителям уже сообщили о возможной зацепке. Когда полиция вернулась в участок, они позвонили в полицию. Родители испытали огромное облегчение и в кратчайшие сроки отправились навестить своего сына. Тим мог только представить, как они будут счастливы, узнав, что их сын цел и невредим. Конечно, родители пропавшего мальчика, а также сотрудники полиции были чрезвычайно благодарны и гордились тем, что сделал Тим. Если бы не его превосходная память, сильное чутье и бдительность, кто бы мог подумать, где может оказаться невинный мальчик. Этой историей стоило поделиться, и прежде чем Тим осознал это, он мгновенно стал знаменитостью.
Когда Тим давал интервью местным новостным каналам, мужественный водитель просто сказал: «Я чувствую, что поступил так, как поступил бы любой отец». Если бы Тим не доверился своей интуиции, есть большая вероятность, что мальчика никогда бы не нашли. Тим говорит, что есть одна вещь, которую должен понять каждый. Если ты что-то чувствуешь нутром, ты должен с этим смириться. Колебания могут впоследствии привести к сожалениям.